Ты постучи в следующую дверь. Хорошо. Свидетели Иеговы — это фундаменталисты с бескомпромиссной верой. Самый актуальный вопрос сегодня в мире — будут ли люди с бескомпромиссной верой уничтожать других или любить их? Будут ли люди с бескомпромиссной верой применять насилие по отношению к другим или проявлять к ним уважение? Так что вопрос, стоящий перед человечеством, не в том, приемлем ли вообще фундаментализм или нет, или насколько он плох, но в том, какой вид фундаментализма мы сочтем приемлемым. Американец нуждается в любой освежающей волне, которую дает религия прошлого. СМИ всегда нравилось подчеркивать нелепые и скандальные стороны жизни религиозных деятелей. Я грешил против Тебя, Господи. Или опасные. Ради наших детей, возможно, придется производить оружие. Библия говорит, что есть путь, который кажется правильным, но в итоге ведет к гибели. Я действительно опасаюсь экстремистов, которые посягают на права человека или угрожают нашей свободе. Показывает важность Библии и как она помогает в повседневной жизни. Но свидетели Иеговы практикуют непохожий, особый вид фундаментализма. Их проповедь от двери к двери, возможно, кого-то беспокоит и раздражает, но их бескомпромиссная вера и моральные установки не приносят вреда нашей свободе. Напротив, некоторым удивительным образом, они, как ни странно, эту свободу определяют. Между 1935 и 1958 годом свидетели Иеговы 45 раз были в Верховном суде. В течение истории первой поправки Конституции США видна была группа, являющаяся символом свободы. Вы могли бы сказать, но они не воюют и не голосуют. Но то, чего они достигли в процессе суда, в какой-то мере послужило развитию демократии в Америке и защитили американские идеалы больше, чем множество людей голосуя. Свидетели Иеговы встали на защиту своей религиозной свободы. Даже если они не собирались помогать другим, результат был таков, что внимание суда переключилось на защиту свобод непопулярных взглядов ради прав всех граждан. Право свободно беседовать с людьми, право распространять весть, не подвергаясь аресту, право сознательно отказываться служить в армии по своим религиозным убеждениям, а также право пациента в выборе медицинского лечения и в контроле над тем, что будет сделано с их телами. Я думал, что это не так серьезно, но сегодня моя жизнь в опасности. У тебя есть еще програф? Редкое генетическое заболевание поразило печень Сета, когда он был подростком. Свидетели Иеговы признают лечение и принимают медицинскую помощь в большинстве случаев. Сет принимает 30 таблеток в день плюс инъекции на ночь для поддержания функции печени. Однако ему необходима пересадка печени, и это проблема для Сета. Он хочет получить трансплантант, но как свидетель Иеговы он не приемлет переливание крови, даже своей собственной, предварительно сданной. Он мог бы пойти на компромисс и сказать: «Мне нужна печень, и я приму кровь». Это был бы его выбор. При этом он остался бы нашим сыном, и это не повлияло бы на нашу любовь к нему. Родители никогда не перестают любить своих детей. Он отстаивает свою веру, не собирается отступать. Это радует, хотя и страшно. Больница будет оперировать Сета в согласии с религиозными убеждениями свидетелей Иеговы. Взамен больница получает возможность испытать на них новые методы лечения. Цель — уменьшить потери крови до такой степени, чтобы отпала необходимость переливания крови для большинства случаев. Институт считает, что бескровные операции должны стать новой нормой для всех. Опасность заражения банка крови ВИЧ и другими инфекциями побудила докторов сотрудничать с пациентами-свидетелями. Это привело к появлению необычного союза между двумя группами, так сказать, товарищами по несчастью. Свидетелями Иеговы, которые никогда не любили кровь, и научным сообществом, пытающимся понять, как мы будем выполнять операции без переливания, так как кровь может быть опасной. Так они сошлись в этом поиске и сказали: давайте попробуем без крови. Это тяжелое время. Но я надеюсь, что, скорее всего, все закончится хорошо. И даже если мы потеряем одного из них или обоих, я помню, что есть надежда на воскресение. Если он не проснется, мы все равно увидим его в раю, в тех условиях, в которых мы изначально должны были жить. Кровь не покидает тело,
Она находится в замкнутой циркуляции, и это приемлемо для пациентов-свидетелей Иеговы. Это хороший опыт. Конечно, мы не говорим о клетках пробирки или о лабораторных мышах. Мы говорим о молодом человеке с, возможно, долгим будущим или нет. К 1930 годам в Германии было 25 тысяч свидетелей Иеговы. Как и их единомышленники в Америке, немецкие свидетели Иеговы избегали насилия и участия в политике. Они отказывались произносить «Хайль Гитлер» и служить в армии. Напротив, они стояли на углах улиц, провозглашая свою верность и преданность только Богу. В глазах нацистов свидетели Иеговы были немцами, такими же арийцами, как и они сами. Нацисты пришли в ярость, когда свидетели Иеговы отказались поддерживать политику государства. Уничтожить и удалить их из немецкого общества, прежде чем они разоблачат фюрера и нацизм. 10 тысяч свидетелей Иеговы были отправлены в тюрьмы и концлагеря. Остальные ушли в подполье. Заключенные тайно передавали подробные схемы и сообщения из первых рук о жестокости, творящейся в концлагерях. Свидетели пытались предупредить мир. Они опубликовали эти материалы и распространили их в Америке и во многих других странах. Они говорили против преследования евреев, в то время как большинство людей отмалчивалось. Нацистское государство считало их чрезвычайно опасными. Маленький Джозеф Кемплер вырос в набожной еврейской семье в Кракове, Польша. Будучи подростком, он пережил 6 концлагерей. В лагерях он впервые встретил свидетелей Иеговы. После войны он оставил иудаизм и стал свидетелем Иеговы. Сложно говорить с евреями. Они говорят, что я стал предателем. 6 миллионов евреев погибли за то, что были евреями, а я отвернулся от этого и присоединился к другой группе. Я один из выживших евреев, который думал, что Бог виновен и несет за это ответственность. Только Он допустил Холокост, хотя мы не отказывались от Него и не сделали никакого плохого дела. Бог изменил нам, и это было очень распространенное мнение среди евреев. Бога злословили, не понимали, унижали, не любили и не уважали Его положение, а также искажали то, кем Бог является, кто Он такой. Чтобы кто-то из моей среды вдруг заговорил в защиту Бога, это невероятное кардинальное изменение взглядов. Для меня это огромная честь.